Добрый день, уважаемые студенты! Сегодня мы поговорим с вами о профессиональном русском языке. В общем пространстве литературного языка выделяется функциональная разновидность, обслуживающая профессиональную сферу общения. Данный курс является обязательным компонентом цикла базовых дисциплин, который соответствует государственному стандарту и формирует конкурентоспособного специалиста, настоящего профессионала. С чем связано появление дисциплины профессиональный русский язык, профессиональный английский язык, профессиональный казахский язык? Это появление дисциплины связано с рядом причин. Первая причина – бурное развитие наук. Вторая причина – появление новых специальностей. Третья причина – интернационализация терминов, благодаря чему специалисты могут общаться с представителями разных языков, потому что термины тождественны. Язык специальности. Каков он? Профессиональный язык находится в зоне научного стиля. Научный стиль – это сфера науки. Особенность научного стиля – это точность, ясность, логичность, однозначность, доказательность изложения. Лексика научного стиля – это широкое применение терминов. Термин – это специальные слова у каждого профессионала, и, естественно, кроме терминов, широкое использование слов с абстрактным значением, а также сложных предложений. Термины – это слова научного стиля, часто заимствованные из других языков. Владеть профессиональным языком, что это значит? Первое – владеть категориями основными, понятиями данной профессии. Второе – освоить термины специальности. Специальная литература насчитывает тысячи таких слов, и определить их значение можно по специальным словарям. По каждой науке существуют словари. Словарь для физиков, словарь для биологов, словарь для математиков, и словарь философии. В таких словарях содержатся термины по каждой специальности. Кроме перечисленных, знаний, специалист должен уметь использовать данные термины в своей речи, составлять монологи, диалоги по специальности, говорить на языке специалиста, составлять доклады, статьи, презентации. Значит, чтобы этим заниматься, чтобы быть профессионалом, компетентным профессионалом или специалистом, надо уметь читать научный стиль, надо уметь составлять план, находить ключевые слова, надо говорить на языке науки, писать на языке науки, разбираться в жанрах научного стиля. Вся деятельность профессионала связана с документацией. Поэтому профессиональный русский язык знакомит с культурой составления профессиональной документации, а именно рассматривает характеристику официальной деловой письменной речи, типы документов,
Требования к языку и стилю документов – это приказы, заявления, договоры, планы, распоряжения, служебные записки и так далее. Важной составляющей профессиональной деятельности специалиста является профессиональное общение, кроме всего прочего, что было сказано выше. Компетентный профессионал не может не владеть деловым общением. Деловое общение включает такие разделы, как имидж делового человека, служебный этикет. Имидж в переводе с английского языка образ. От имиджа во многом зависит желание сотрудничать с конкретным человеком. Привлекательный имидж является одним из факторов, определяющих деловой успех. Для привлекательного имиджа важно все. Культура речи, модель поведения, манера одеваться. Существует несколько основных правил этикета, касающихся культуры внешности. Об этом во время изучения этой дисциплины будет много сказано. Следующий раздел – служебный этикет. Это общепринятые и установленные правила социального поведения в профессиональном общении. От этого зависит много. Значит, необходимо совершенствовать свою речевую компетенцию во время общения, во время презентации, во время договоров, составления договоров между специалистами и профессионалами разных языков. Презентация – это вид делового общения, позволяющий вас оценить как специалиста. Публичная речь включает такие ключевые понятия, как ораторское искусство, контакт с аудиторией, техника речи, этапы подготовки публичной речи. Один из важных вопросов, возникающих при подготовке публичного выступления, это составить письменный текст речи. Это непросто, к этому надо готовиться, и каждый специалист в этом плане должен серьезно подходить к этому виду работы. Обязательным компонентом современного делового человека является умение компетентно обсуждать важные проблемы, доказывать, убеждать, отстаивать свою точку зрения, владеть искусством спора. Профессионалу важно знать основные требования к культуре дискуссии, культуры спора. Таким образом, чтобы защитить свою точку зрения и опровергнуть мнение своего оппонента, необходимо знать и использовать различные дискуссионные приемы. Кроме всего прочего, чем я и хочу заключить свой небольшой обзор, при всем при этом каждый специалист должен правильно составлять свою самостоятельную работу, составлять по определенным составляющим, уметь самостоятельно работать, уметь научиться искать, собирать информацию необходимую, уметь перерабатывать эту информацию, то есть заниматься компрессией текста. Компрессия – это сжатие текста. Здесь немало нужно потрудиться, чтобы, допустим, из 100 слов в итоге, чтобы получилось 4-5 предложений. Это непросто, то есть нужно очень хорошо ознакомиться с текстом и разделить на абзацы этот текст. В каждом абзаце нужно найти ключевой момент, вычленить его и подвергнуть сокращению, но, естественно, при этом нужно
понимать это, что нужно очень хорошо владеть культурой речи. На этом мы с вами заканчиваем этот обзор. Спасибо за внимание. Успехов вам!